В эфире новости социального проекта «Мы есть». Привет, друзья! С вами я, его координатор Марина Абазовик. Признайтесь себе, что хотя бы раз в жизни вы думали, слепота – это страшный приговор, лучше умереть, чем жить без зрения. В наших видео мы разрушаем стереотипы в отношении людей без зрения. В комментариях под нашими роликами не бывает неудобных вопросов. Интересуйтесь, мы обязательно снимем для вас видео-ответ. А теперь это можно сделать еще и ВКонтакте. Мы создали группу «Мы есть» в ВК. Становитесь активными участниками группы, перейдя по ссылке в описании. Там будет больше информации о событиях в рамках проекта «Мы есть». 22 августа мы объявили конкурс среди современных авторов детских сказок. Хотите, чтобы именно ваша сказка была озвучена и размещена на канале «Мы есть»? Присылайте сказки на мой электронный адрес. Компетентная редакционная комиссия уже принимает и оценивает. Старт новой рубрики запланирован на 1 сентября 2021 года. Все подробности читайте в нашей группе ВКонтакте. На мою почту уже приходят заявки от конкурсантов. Ваши сказки будут озвучиваться незрячими и слабовидящими дикторами. Как мы это делаем, не расскажу. Секрет. А что у нас получилось, узнаете на следующей неделе. Рубрику с аудиосказками мы назвали «Сказки у камина». Канал «Мы есть» представляет «Сказки у камина». Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Мною уже озвучено 2 сказки, остальные читают члены редакционной комиссии. А начнем мы со сказок Татьяны Валентиновны Веретинской, которая живет в далеком Краснодаре. Подробности ее биографии читайте в группе «Мы есть» ВКонтакте. Познакомиться с творчеством Татьяны Валентиновны можно, перейдя по ссылке в описании на ее профиль в Инстаграм. Помимо прекрасных сказок Татьяны Веретинской в моем исполнении в среду и субботу, во вторник вас ждет новое мотивационное видео. И, конечно же, в пятницу свежие новости от «Мы есть». Обязательно подписывайтесь, ставьте нам лайк и до новых видео. Пока!